Друзья, всем привет! Сегодня короткий ролик для владельцев 5-литровых автомобилей. Если вы услышали из-под капота характерный стук, не спешите думать о замене двигателя. Все дело вот в этой детали. Перед нами шкив компрессора, который у нас стоит в развале блока двигателей, и, собственно, за счет которого у нас и получаются те самые 510 лошадиных сил. На валу вот здесь установлена такая муфта. Естественно, вот эту деталь отдельно Егор Ландуро нам не продает. Он нам ее продает в сборе вместе со всем этим узлом за несколько десятков тысяч рублей. Естественно, китайцы уже вовсю их печатают на 3D принтерах. Вы можете на просторах отечественного интернета купить ее за 3, 5, 10, 15 тысяч рублей, кто во что гораст. Но не только лишь проблема вот в самой вот этой муфте пластиковой. Отчасти с Егором Ландуро можно согласиться, зачем он продает этот узел целиком, не давая нам вот эту муфту отдельно. Дело все в том, что вот этот вал, он должен быть вот такой же гладкий, собственно, на котором сидит эта муфта, как вот с этой стороны. Но со временем от износа у нас образуются вот такие вот каналы. Раз, два, три, четыре. В связи с этим и образуется вот этот стук. Какой же можно дать совет всем тем, кто столкнулся с данной проблемой? Первое. Не затягивайте. Так же, как и с человеческим организмом, болячки накапливать не нужно, иначе все станет только хуже. Второй момент. Заказывать ли китайскую муфту, либо сразу заказывать оригинальный вот этот комплект. Да, если есть деньги, конечно, заказывать комплект, и эта проблема уйдет на 100%, вы про нее забудете. Но если не все так просто и хотелось бы сэкономить, то сначала нужно вскрыть, осмотреть, что здесь произошло, насколько здесь все плохо, и уже после этого принимать решение — колхозить, либо пойти путем завода-изготовителя. Надеюсь, этот ролик был для вас полезен. Не забывайте подписываться на наш канал, ставьте лайки и до скорых встреч. Удачи на дорогах, пока!